Спецпредставник президента США Кіткелак зустрівся у мінську з Лукашенком. Про це повідомили білоруські державні інформагентства, зокрема ресурс Белта. За його даними на зустрічі обговорювалося, цитую. Політична ситуація у світі зустріч відбулася в палаці незалежності. Раніше журналісти Reuters писали, що Келок у приватних розмовах назвав цю поїздку кроком до мирних переговорів між Києвом та Москвою. Як пише видання Європейська Правда, Кіт Келок став найвищим посадовцем США, який відвідав авторитарну Білорусь за останні роки. Білоруського опози... опозиціонера Сергія Тихановського звільнили з в'язниці разом з ним ще 13 політичних в'язнів. Про це повідомило білоруське видання Наша Ніва. Звільнення відбулося під час візиту Кіта Келого до Мінська. Сергій Тихановський покинув Білорусь та вже зустрівся з дружиною Світланою Тихановською. Відео вона опублікувала у соцмережі ікс. Нагадаю, в грудні 2021 року Сергія Тихановського засудили до 18 років колонії су. Ворого режиму за організацією масових заворушень. Він мав намір брати участь у президентських виборах у Білорусі у 2020 е, році. Однак тоді його заявка була відхилена виборчою комісією. Після арешту кандидатом стала його дружина Світлана. Е, поговоримо про це детальніше. Юрій Губаревич, білоруський опозиціонер, голова Руху за свободу. Пане Юрію, вітаємо вас. Наживо на Суспільному. Добрый день. Скажите, будь ласка, вот этот жест – освобождение оппозиционеров Лукашенко – вин про що свідчить? Александру Лукашенко нужно было демонстрировать, демонстрировать какие-то очевидные шаги в направлении Соединенных Штатов, так как это действительно визит наивысшего уровня после событий 2020 года, после которых, отметим, Соединенные Штаты не признают его легитимным президентом Беларуси. Но, тем не менее, понимая, что этот человек продолжает контролировать ситуацию в Беларуси, а также является ближайшим союзником Владимира Путина, определенные действия по переговорам происходят. Освобождение политзаключенных, к сожалению, это очень-очень маленькая часть, так как более Тысячи человек продолжают находиться в тюрьмах, и э, среди них есть достаточно много известных личностей, которые не были выпущены. Но это такая благодарность э, со стороны Лукашенко за то, что встреча состоялась. А, скажите, пожалуйста, в таком разе, чи не есть визит Кита э, Келлога от, э, фактом легитимизации Лукашенко? Даже во время встречи Кит Келлок не называл Александра Лукашенко президентом, хотя ближайшие соратники Лукашенко, которые переводили с английского, они переводили как господин президент. Но это не так. Соединенные Штаты не признают его в официальном статусе, но тем не менее вынуждены идти на контакты, преследуя свои собственные интересы. И действительно мы очень мало знаем, что было Содержательной частью этой встречи анонсировалась международная повестка и, в частности, события, связанные с войной в Украине. Возможно, Александр Лукашенко и при посредничестве и при поддержке Путина желает, чтобы Беларусь была площадкой для ведения переговоров, так как это выгодно в первую очередь Путину, который на территории нашей страны чувствует себя практически как дома. И это могло быть одним из ключевых... Цієм для обсуждення во время так, Келок якелокелок теж заявляв у приватних розмовах. Ми цитували на початку нашої розмови про те, що можливо білорусь зможе посприяти в, скажімо перебігу перемовин між Росією та Україною, окрім території про що ви сказали щойно, які ще питання міг би вирішити Лукашенко в цьому діалозі. Я не думаю, что тут роль Лукашенко будет сколько-либо заметна, так как действительно все решения остаются за Владимиром Путиным. Если он, по крайней мере, склоняется к тому, что переговоры так или иначе придется проводить, то из всех ранее предложенных площадок территория Беларуси для него наиболее подходящая. Это возможность обеспечения и контроля, и безопасности, это снятие... Проблем с решением международного суда, выдачей ордера на арест. Все эти вещи Владимир Путин учитывает. Но американцы тоже заинтересованы в каком-то скорейшем решении этой проблемы, так как они теряют лицо, откладывая каждый раз на неопределенное время уже якобы принятые решения и озвученные во время президентской кампании Дональдом Трампом. Поэтому они могут идти на определенные уступки, Беларусь для них, конечно, является зоной, находящейся под санкциями, зоной, где, порушать, страной, где нарушаются права человека. И большинство американских санкций были введены как раз в связи с нарушением прав человека. Возможно, Лукашенко, выпуская политзаключенных, среди которых есть очень известные личности, ну, тот же самый Сергей Тихановский, это муж... Светлана Тихомовская, демократического mm -hmm. лидера Беларуси. Он пытается показать, что торговля возможна, и если американцы будут уступать в определенных вопросах, то и Лукашенко будет готов на следующие шаги. Спасибо ему пане Юрій. Юрий. Юрий Губаревич, белорусский оппозиционер, глава Руху за свободу, был з нами наживу.